Завел. Про это мульти. Сейчас, секунду. Привет, Кибер. Сенсей мне не понравился. Увы, увы и ах. Блин, маршрутное говно. Это говно мне тоже не понравится. Оно плюс-минус такое же, я думаю, будет. Так, сейчас, честно говоря, будет не супер длинный стрим. Сейчас главное разобраться более-менее в управлении. На самом деле, про Сенсей я вот так подумал, пока спал. Блин, там проблема есть следующая, что там очень поздно дают юнитов. Вот если, блин, дали эти башни раньше. Если бы эти огнеметные дали. Хотя в то же время тогда миссии были бы более одинаковые. Просто они, у них не получилось сделать разные миссии. Они сделали все маршрутные миссии. Так. Ладно, посмотрим, что это за говно. Sound Blaster 16 Avenger. Я не знаю, что это, но... Похер. General MIDI. Кибер, что думаешь? Ну давай General MIDI, ладно. Пусть будет General MIDI с твоим банком. Окей, ладно. Ушки на всякий случай берегите. Так, захват не поехал никуда. Поехал, конечно же. Поехал, поехал, In the захват. age of chaos, two factions battled for dominance. The kingdom of Azeroth was a prosperous one. The humans Сутра ноль. Turned the land into a paradise. The knights of Stormwind and the Ну а вы ему не переживай. Прям сегодня. Serving the king's people with honor and justice. The well-trained army of the king maintained a lasting peace for many generations. Then came the Orcish Horde. No one knew where these creatures came from, and none were prepared for the terror that they spawned. Смотрите ролик, который не тормозит. Spear with deadly proficiency, while others rode dark wolves as black as the moonless night. Unimagined were the destructive powers of their evil magics derived from the fires of the underworld. Underworld. With an ingenious arsenal of weaponry and powerful magic. These two forces collided. Любили же они, конечно, ролики делать тогда. And brute strength, with the victor claiming dominance over the whole of Azeroth. Welcome to the world of Warcraft. Warcraft. Ладно. Blackhand has assigned you to an outpost in the swamps of sorrow. Your task is simple enough that even the war chief feels that you are capable of it.
Construct at least 6 farms so that we may keep our troops well fed and ready to do battle. Only a fool would leave his treasures unguarded, so you must also build a barracks for the defense of these farms. Военное говно, конечно же. Привет, Дмитрий Гол. Привет, Вайс. Ай, так. Ох, господи. Так, что это за говно? Таунхолл. Так, тут нам нужен кибер, как всегда. Я вообще в этом разбирался, но я уже не помню. Так. Блин, мне нужно, с одной стороны, отодвинуться подальше, чтобы что-то видеть. По-моему, можно было как-то уменьшать этот масштаб, нет? Так, F1 help, Shift 2 save map position. Что? Recall save map position, о, даже такой есть мини-мап. Unit screen, economy screen, F7. F8 score objectives, 10 меню, cancel any command given. Center map, selected unit. Show buildings grid, command team may select any command by other choosing the icon with the mouse. Вопросник edit correspond with the letter that is different color than the rest of the icon description. While holding the control key, drag the mouse over up to 4 units and they will be selected as a group. When you order this, it will be carried out by all units, they will be selected group. Shift key. Shift поодиночке, да? Send messages директно от модема. Ну ладно. Так. Unit screen. Economy screen. Minimap. Так. Команда move. Stop. Ой, блядь, я вспомнил. Какая-то не нажмешь? Этот урод никуда не пойдет. Атак, стоп, атак, стоп. Боже мой. Ладно, ты что? Трейн пион. Это выпустит просто орка. Это просто выпускает орка, насколько я помню, да? Билд 6 фармс, 1 баракс. Так. Да, управление, ссань. Так, вот этот пион что умеет? Repair, Harvest Lumber, Mine Gold. Build Basic Structure. Lumber. Так, ладно, build farm. Тут не могу уже, тут еще могу. А, дороги нужны, да? Нужно, чтобы по дороге можно было дойти. До этого говна. Так, пион. Нихуя себе. То есть у меня, значит, есть. Куда он это будет говно нести? Это, значит, воин, да? Это воин. Да, управление говно. Да, я помню. Так, как делать сейф? Как делать сейф? Кибер. О, у меня нет сейва на карте, правда? У меня правда нет сейва на карте. Правда, кибер?
А я уж понадеялся. А я уж понадеялся. А я уж понадеялся. Давай сделаем скорость повыше. Options. Fast. Да в том-то все дело, что они... А ему есть вообще куда эту шахту? Так. Harvest. Так. Как посмотреть, чем он сейчас занимается? Так, а вот этот идиот несет золото на ферму, да? Так, а ты куда будешь нести дерево? Не, я не говорил, что никаких больше РТС, ты чё? Так, первое, что мне нравится, что он быстро это делает. А что мне нравится, то что выделение скидывается, видите, блять? Вот это мне не нравится очень сильно. Так, окей, хорошо. Дороги здесь нужны, насколько я помню. 400 голды, да вы охренели. Так. Score objectives. 6 ферм, одни бараки. Так, дерево добывается дольше, чем золото, поэтому давайте-ка построим какое-нибудь говно еще одно. Что можем построить? Фермы и бараки. Ну, давайте построим. Здесь уже не можем. Здесь можем. Что делает ферма? Выращивает еду. А где еда? Нахер нужна ферма? Кибер, нахер нужна ферма? Чтобы складировать дерево. У нас орки питаются. А где показатель этой еды? Где он? Экономи скрин, да? Нет. Каждый день одна еда. А, я понял. Мне показывает, сколько мне используют, сколько всего еды. Понятно. Билд. 300 дерева. Ну, тащи дерево. Как построить дорогу? Дорога строится вот отсюда. Дорога строится тут, тут. Так, билд. Привет, Лич. Блин, ну управление, управление, конечно. Не прогрессивное. Вообще не прогрессивное. Два типа ресурсов. Так, ладно. Иди-ка подобывай дерево.
А что, что делает команда стоп? Вот я поставил их сюда. Ага, она просто хуёво работает. Как она работает? Вот они идут, я живу стоп сейчас, они останавливаются только спустя миллион лет. Так. F9 ничего не делает. F8 что-то делает. 6 фармов. У меня 1, 2, 3, 4 фармы. Голды добывается сильно больше, чем дерево. Привет, новатор. Борки и дороги, да. Причем... Шахта сдохла, да? Так, чувак. Иди сюда. Мне не нравится, как двигается карта. Ну, в принципе, и насрать. Что, все, шахты нет больше? Не может такого быть. Слышь, ты не охуел? Убил моего орка. Охуевший. А почему он сюда пошел-то? Я же его сюда отправил. Идиот. Ага, вот так можем делать. Ну ладно. Хотя нет, отменю. Отменю-ка я это. Давай построим бараки. Так. Wanna become famous? No thanks. Чё, золота больше нет, я не понял. Я думал, эта миссия будет простая. Тут уже какой-то... Поевший. Чё, блядь? Чё, блядь? Not enough gold. Что ж, прекрасно. Восхитительно. Окей, игра. Окей, игра. Окей, игра. Окей, игра. Окей. Так и запишем. Так, значит, ты... Значит, ты делаешь это, значит, ты... Билдишь... Ферму. Первый орком, да.
Так, ты пошел харвестить это говно. Так, ты пошел харвестить это говно. Я вот не понимаю, но ведь нужно построить говно. А, вот так, я понял, я просто... Да, вот мне в досовской дюне это не нравилось. Очень сильно. Очень сильно не нравилось. Ладно, с управлением понятно, прыгать на кос. Нужна еще одна ферма. Хотя, наверное, я могу эту миссию, если тут действительно больше ничего не нужно. Наверное, можно как-нибудь по-простому ее пройти. Так, ты иди сюда. Что ты там за часть собрался снизу? Тяня, иди сюда. Там же ничего нет, мы видели уже это. Так, 600 голды. Дурацкие медленные орки. Так, билд, фарм. Это говно. Пожалуйста, построй мне. Что там надо? 6 фарм, 1 барак. То есть у меня юнитов может быть столько же, сколько ферм, правильно? То есть в принципе у меня не может быть много юнитов. В принципе. В таких условиях. Правильно я понял, Кибер, суть игры? Много юнитов у меня не может быть. В таких условиях. То, что много юнитов быть не может, это хорошо. Четыре еды каждая ферма. Бараки, блин, им устроить. 6 фермов, одни бараки. Фермов. Бараки. И кунлоу. То есть я когда выбираю ему команду, он останавливается. Как последний негодяй. Блин, ну шахту там не один хер нужно. Так. Эй. Этими лучше втроем ходить пока. Этими лучше ходить втроем. Ну не знаю. Почему тут ничего нет, я не пойму. Фермы выглядят как лежачие роботы.
Так, 2000 голды, замечательно. Господи, Вайс. Так, все, ты свое дело закончил, значит, ты делаешь билд. Еще фарму. Слушай, Кибер, ты мне точно за тех посоветовал играть? Клирик у него лечить может. Ой. Ты же в курсе, что лечение это имба почти всегда. Фарм. Ну, держи еще фарму. Меня бесит, что шахты нету больше. Прям бесит. Так, ну вот у нас 6 ферм. Посмотрим, смогу ли я построить еще что-нибудь. Ламбер, оно то нафиг ему. Охренел, блин, совсем. Время на неуязвимость. Конечно. А что толку, если, блин, чувак на той стороне будет хилить меня? Тьфу, моего врага, в смысле. Так, оно понесли. Да ну понесли, говно. Надеюсь, миссия сейчас закончится. Робот из нейроавтомата. Так, а это что еще умеет делать? Ничего, то есть построить добытчика и... И все. Бам, бабам. Отлично. Шикарно. Like the stinging of a wasp, the attacks from the humans grow more and more bothersome. You have been assigned to a small outpost on the borderlands of the Swamps of Sorrow. You are to defend our lands from the incursions of these ravenous dogs by crushing any opposition. Те времена, когда Близзарды еще что-то пытались сделать по-человечески. Честно говоря, вот эти катсценки, они... Не знаю, по мне так это лучше, чем то, что в Mountain Kong лагающая хорошо лапозишн. Ага. Так, ну хорошо. Так. Спирмен. Спермент. Так, ты пока можешь сделать что? Так, ты пока можешь произвести это, потому что все равно придется делать. Клавиши. О. Позишн покрашен. А можно мне, пожалуйста?
О. Так, значит, ты идешь харвестить это. Ты идешь харвестить это. Харвестим. 5-5. Больше юнитов нельзя. Значит, нужно еще ферму построить, да? Сейчас на самом деле у меня вопрос, почему я это не стал тогда проходить, но, видимо, я был зажравшийся говнарь. Какая-то... Я понимаю, что это первая миссия всего лишь. Пока это не выглядит как плохая игра. Так. Билд. Бараки, Ламбермилл. Так, а что делает? Что она делает? Блять, как неудачно этот встал. О, все, блять, только похвалил игру. Ой, тупые, пиздец. Ой, тупые, пиздец. Сделаю-ка я сразу. Вот так вот. Сделаю-ка я сразу вот так вот. Так, мов сюда. Так, ты сюда, и ты тоже сюда. Формация, блять. Да. Тупая хуйня. Что делает это? Хотя нет, билд. Фарм, в любом случае надо билдить. Кибер, что делает? Как там это называлось? Ламбермилл. Понятно, то есть херня, которая из дерева производится. Окей. Херня, которая производится из дерева. Окей. Так и запишем. Ну, честно говоря, пока копьеметатель не сильно полезно выглядит. Видимо, потому что он без апгрейда. Чё, блять, пришел сюда? Так. 9-6. Так, 9-6. Ага, значит, билд. Ламбермилл, бараки. Строим бараки. Но в целом фишка там может и бесящая, но применимая. Так, иди-ка ты подобывай. Так, теперь можно сделать сейф.
Видимо, я зажравшийся играл тогда. Сейчас я, честно говоря, ничего плохого пока не вижу. То, что управление отличается, ну, пока непонятно, плохо это или нет. Блин, копьеметатель тупой. То есть он из-за того, что он быстрее. Его нужно всегда держать за этим уродом. Так, ну тут явно есть херня следующего характера. Если золотых шар действительно. Немножко тупо сейчас вышло. В общем, понятно. Ну, что тут сделаешь? 400 голды на орка. Сколько у меня этих? Так, ладно. Произведем орка. Тобой мы построим. Только ты донесешь лес, тобой мы что-нибудь построим. Но пока копьеметатель не особо нужен. Тобой мы построим еще бараки. Сюда. В принципе, мне кажется, что сейчас я могу. А, я не знаю, как они еще здания выносят. Но, в принципе, есть мнение, что Zero Crush может нормально тут зайти. То есть есть мнение, что я могу сделать так. Зер краш. Нет, мне нравится так. Ладно, options. Фаста. А, еще фаст есть. Так, отлично. Ну что, сейчас мы ему устроим зеркраш. Редкий кемыч. Блин, просто когда скроллится вот так вот с одним кадром без анимации, ты теряешься немного. Бульк. Бульк. Падлард, падлард. Ну что, сейчас мы ему сделаем. Сейчас мы ему сделаем. Сейчас мы ему сделаем. Если эта хуйня будет работать, которую я сейчас делаю, я даже признаю, что в этой игре есть тактика и стратегия. Кибера, а второй Warcraft сильно от этого отличается? Блин, вот гиена. Вот гиена. Так. Не, разбивается эта формация, к сожалению. Ну, в принципе, и насрать.
вот же ж вы гиены. Ну тогда вы пойдете сюда. Вы останетесь стоять на месте. А здесь типа нет сражений в море? Так, ладно. Идите сюда. Ну да, здесь, видимо, зеркраж будет нормальным вариантом. Блин, вы что, тупые что ли? Ну понятно, в общем, ладно, юниты тупые. Да, я помню, тут надо найти всех идиотов. Надо найти в лесу всех идиотов. Не, ну юниты тупые. Что уж тут? Что вкупе с ограниченными ресурсами может очень сильно выбесить. Бадлард. То есть твои юниты будут дохнуть из-за того, что... Как я это сделал? А, это когда ты делаешь мов, оно работает само по себе. Интересно. Your command, master. Блин, бесящий копейщик. Ой, тупые юниты, пиздец. Ой, тупые юниты. Кошмар просто. Ишь, тупые юниты. Crash all opposition. Карта, в принципе, нормальная. На карте все более-менее понятно. Что происходит? Ой, дурацкая миссия ходить. Ну, в то же время, хоть она и дурацкая, но она нормальная, в отличие от Command & Conquer. До свидания, чувак. До свидания. Глюк. Глюк. Бадлард. Жаль, нельзя биндить. Кибер когда-то был мейнтейнером проекта Варгус. Пиздец, охуевшие люди. Взяли, замочили меня.
Запилил, да, поддержка русской версии Warcraft 2 и Battle Network версии. Блин, а у меня тут... Так, пошли убивать этого урода. О, шахта. Что-то нихуя не харвестишь. А чё это они нихуя не харвестят? Кибер, чё с ними случилось? Не пройти, что ли, туда не могут? Очень странно. Падлард. Ну, блин, тупые идиоты. Да, юнитам, конечно, мозгов не хватает. Что уж тут говорить. Так, тут остался кто-то. Падлард. Почему ты не можешь вынести это говно? Падлард. Так, вы у нас исследователи. Глюк. Глюк. Вся эта игра — это глюк и падлард. Что они говорят? Так, надо, видимо, строить как-то по-другому. Что-то это какое-то говно. Сейф, отлично. Сержант. An outpost will be placed under your dictatorship to use as you see fit. You must then prepare and lead a force to destroy Grand Hamlet and all that dwell there. Blackhand will brook no survivors. These humans must be taught a hard lesson in the ways of humanity. Кстати, можно еще теоретически Блэкторна пройти и вторых викингов. Викингов же всего два, правильно? Так, ладно. Демолиш Гранд Хамлет. Так, ладно. Так, значит, вы. Сюда. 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 Так, ты. 9. Мов. Падлард.
Мост, хера себе. Я знаю, что это за игра, но... Я не хочу, потому что долго играл, нового там ничего нет. Это лазер сквад со спектром, а плюс цивилизация. Блин, да где я? Ладно. Дихарвости, это говно, а ты? Она очень долгая и очень однообразная. А геймплей на все придумали в лазер скваде. На спектрами, блин. Так, мост здесь, поэтому... Скорее всего, нужно... Сюда, этого, этого... Сюда... Еще не знаю, ночью. Чё за херня, блядь? Чё за херня? Люк. Так, значит, ты идешь сюда, идешь сюда. Зекском, короче, это вот лазер сквад спектрумовский плюс цивилизация. Так, чё, 500 голды не можем построить. Теперь можем. Не, ну можно его отправить. О, смотрите. Нормально. Так, ты у нас первым построишь, дружок, пирожок. Тан, тан, таран, тан. Так, сейчас у нас пирожок 13. Я не знаю, еще 4, мне кажется, хватит за глаза и за уши. Давай-ка ты построишь ферму. 600 голды надо. 500 дерева, 600 голды, да? Пион. Нет, нет, это дед моего гражданина. Чемпиона почти почти отпиздили. Так, значит, ты тогда построишь нам бараки. Так, вопрос, где? Здесь. Пойдешь добывать золото. Как сбросить это выделение? Так, значит, ты построишь бараки и пойдешь
Харвестить золото. А вы начнете строить. Блять, так и знал. Вроде хуевший пиздец. Куда ты убежал? Окей, хорошо. Будем знать. Окей, будем знать. Ну, просто нужно было знать, вот, что их там чуть раньше. Я собирался это сделать, но я собирался сначала... Так, значит, сколько у нас тут? 9, 7, 4. Ты идешь сюда. Падлард. И он, мать его. То есть давай отсюда, давай отсюда. Так, значит, ферма. Что? Золота у тебя нет. Сколько она стоит? 500? Этим пока пойдем сюда. Под лордами. Так, ферма. Падлард. Так, сколько у вас там? 13. Дорожка, дороженька. Что ты можешь построить? Бараки, 500-600. Падлард. До свидания. Так, ты иди. Карвести. А ты построишь это говно. Так, ну вот сейчас в принципе все более-менее. Падлард. Так, пошел харвестить золото мне. А вы пошли строить, идиотов. Строить идиотов пошли. Еще 4 идиота могу построить. Ну, в принципе, не знаю. Мне кажется, тут пока нет смысла. Так.
больше, чем еще 4 идиотов держать. Почему вообще орка нужно покупать? Кто-нибудь можешь мне объяснить? Не знаю, пока это играется приятнее, чем CNC. Я понимаю, что всего 3-я миссия. Это вообще ничего не значит пока. Они еще... грунтятся. Падлард. Падлард. Сколько у нас там 3 юнитов еще можно создать? Глюк, мать его. Глюк. Ротанг. Ротар. Так, ты иди сюда. Надеюсь, там никого нет. Падлард. Что они вообще тут забыли тогда? О! Очень жаль. Очень жаль. Ты пусть там постоишь пока. Посторожишь нам место. Падларды тут всякие. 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 Падларды. Блин, на секунду нельзя оставить идиотов. Все просрут. Так, о. Уф. Уф. Какие-то падларды тут. Ой, смотрите. Да какого, блять, ну что это? Ну что это такое? Так, а здесь что у нас? Что за падларды? Блин, почему эти... падларды не могут в кучу собраться. Падлард, блин. Oh.
Чё ты такой тупой-то оказался? Пиздец, блядь. Но юниты, конечно, тупые. Чё уж их взять. Ладно, можно понадеяться, что раз юниты настолько тупые, то и игра не будет сильно заебанной. Но если будет, то это очень грустно, конечно. Нормально их там. Нормально их там. О нет. Нет, сюда идем. Нормально они там, конечно. Ну попробуем. Блин, вот здесь можно, конечно, обосраться с ресурсами голды. Но точно можно их выманивать по одному. Определенно. То есть... Раньше, я понимаю, кибер, что я... Основа игры тут является. Да. Защищать свою деревню, видимо, очень легко. А вот, блин, брать другую. Сейчас будем разбираться, как это делать. Да, что-то толпа жесткая. Чхули у меня моих орков, блядь, гасят, как лохов. Не. Не дают мне нихера тут. Ну попробуем сначала. Ресурсы вроде есть. Просто я не понимаю, как он отправил сразу кучу юнитов убивать моих орков. Yeah.
Ну сейчас я тоже команду туда отправлю. Где я тут видел шахту еще одну? А, вон шахта. Ай, блин. Сложно с этой шахтой. Блин, копейщики дохнут как... какой-то урод пришел. Подмогу этим уродам. Допустим. Допустим. Будут нападать? Нет? Но если не будут, то и насрать. Ферму еще одну создать им. Ох, блять. Ты сдохни, пожалуйста. Падларды какие-то тут. Блять, почему они меня убивают? Кибер, почему они меня убивают? Почему, как всегда, у компа все умнее? Блять, кто на тебя напал? Блять, ну опять говно, сука, опять говно. Да нихуя мне эти копеечки не помогут, они на меня дойдут за секунду и убьют. Вот кибер, про что я говорил. Вот кибер, про что я говорил. Так и знал, что, блядь, все... Этим все и закончится.
Так, блядь, и знал. Некролиты, блядь. Где они, нахуй? Где эти некролиты? Mine more gold. Сколько она стоит? 600? Так, блядь, и знал. Что, конечно же, комп, блядь, будет, у компа будет идеально работать его 8 юнитов, а мои долбоёбы будут ходить. Сот голды. Ладно, обычными юнитами мне выиграть, понятно. Несите голду, уроды. А как, а чем мне поможет корейский АПМ, прости? Чем мне поможет корейский АПМ? Если у тебя юниты просто не могут двигаться как надо. Мне надо сначала, блядь, изучить допиксельно алгоритм движения юнитов. Это, конечно, смешно. Так, ну что вот это говно умеет делать? Иди харвести эту хуйню. А что еще вы можете построить? Нет, они не могут ничего больше построить. Все, компа, значит, есть? Хиллер уже, а у меня никого нет. Прекрасно. При этом я не заметил, чтобы у компа здесь была захвачена золотая шахта, то есть деньги у него должны кончиться. Корейский АПМ может помочь, когда, блядь, игра нормально работает. А когда, блядь, юниты компа ходят как надо, твои юниты ходят как говно ебаное. Ну давай, блядь. Неси свое копье ебаное. То есть проблема чисто в этом. Ой, блядь. Троих послал. Спирман. Вырыгли Спирмен. Пока я нихуя не могу сделать. Пока меня пиздят. Скорее всего не смогу. Спир апгрейд. Давай апгрейдись. Пион. Да? Что-то не видно. Полторы тысячи голды. Бля, ну сейчас меня тут разъебут. Сейчас мне надо построить кого-то из этих. Advanced structure. Сейчас меня тут разъебут. Так, а ну вязать.
Пожалуйста, не нападайте на меня, товарищи. Да короче, на самом деле надо перестать делать хуйню. Надо сделать, вернуться сюда просто. Так, давайте-ка вы нахарвестите тут мне золото. Да уйди ты, блядь. Куда этот идиот убежал? Куда он убежал? Объясните мне, куда? Нормально вы тут вылезли. Все говно, короче, все говно. Блять, все говно, сука. Просто все говно. Все говно. Ладно, хорошо. Хорошо, я готов признать, что надо все построить. Ладно. Но то, насколько кривые юниты. По-моему, в тот раз меня это и выбесило. Но то, насколько кривые юниты. Вот это, например, что? Но то, насколько кривые юниты меня просто вымораживает. Твои, естественно. Юниты компа вполне нормальные. Ладно, это все третья миссия. Интересно, успею дойти. Ладно, допустим, мы не будем атаковать никем, кроме защитных идиотов. Допустим, вот ты.
Устроишь это говно. Ламбер, мать его, мил. Допустим, нет смысла атаковать не самыми продвинутыми юнитами, допустим. Допустим. Так, Advanced Instruction, значит, тебе нужно забилдить. 500 на 800. Глюк. Я, правда, не уверен, как мне это поможет. Но, возможно, поможет, потому что они дальнобойные. Меньше будут тупить. Как мне это поможет? У меня всего 4 юнита в отряде. Типа, 2 дальнобойных. Кибер, как лучше брать? 2 дальнобойных? Или нахер 2 дальнобойных. Орки, блин. Орки. 500 на 800. Темпл, мать его. 1500. О, смотрите, кто-то к нам идет в гости. Посмотрим, что они будут делать, когда... Ну, очевидно... Очевидно... Их чувак менее тупой, чем мои. Так, хорошо, что мы тут еще можем сделать? Research Raising Dead. Некролит — это мой маг, который будет то же самое делать, да? Все, теперь нужно 13. Ну, по идее, больше мне не надо будет. А я могу из любых трупов делать скелеты. Из своих и из чужих. Прикольно. Ну и некролит, очевидно, один нужен. То есть, в принципе, вот с некролитом, если его навыки бесплатные, то с некролитом, по идее, АПМом можно нормально так комп выебать. Только тут мне надо, наверное... Ну что, охуели, что ли, совсем? А сила копья улучшается у всех? У всех автоматически улучшается. Тогда нужно, очевидно,
еще раз это сделать, правильно? А то нахер мне копье было полусильное. Нормально эти шахту обносят. Не, ну здесь хотя бы два типа ресурсов и какое-то исследование, не знаю, хоть что-то. Хотя, в принципе, это исследование они спиздили из Пауэрмонгера. Там оно еще круче, чем тут сделано. Там ты строишь, короче, смотри, Кибер, что там сделано. Там ты строишь в определенной местности шахту, а дальше она может добывать что-то там, что-то там. А потом ты, в зависимости от того, в зависимости от местности, ставишь сделать исследование. И они могут тебе заисследовать либо пушку ядерную, либо еще что-то. Короче, в зависимости от местности. Если ты, например, в лесу, то у тебя появятся копья или баллисты. Если ты в горах, у тебя будет либо пушка, либо какие-то там мечи. Короче, в Пауэрмонгере прикольно на самом деле все сделано. Сначала он вышел на Омеге, но там он хуёвый был. Потом спустя сколько-то лет на Сеге. Некролит, блять. Дюне можно говорить здание. Не помню просто. Ну это как. И как мне, блять? Два копейщика. Короче, значит, команда из. Rise Dead. Но я так понимаю, некролит, он должен где-то в жопе стоять. Давайте еще один этот. Спермин. Как ману копить? Сама копится? Да, сама копится. Ну давайте, у меня будет команда из двух грунтов. Кажется, как будто бы сюда нужен еще грунт. Тогда иди сюда. Пиздец, блять. Это плохо. Это плохо. Ладно, с одной стороны это плохо, с другой стороны это значит, что вот эта команда просто-напросто пойдет сюда. Не надо рассчитывать на скелетов. Значит, ты идешь сюда, ты идешь сюда. Ну,
Так. Не очищай. Ну, давайте сделаем сейф. Сейчас что-то похожее на... А у этого некролита какая атака? Хуёвая или очень хуёвая? Спасибо, Кибер. Охуенные советы. Охуенный совет проходить за орков. Охуенный совет построить. Они просто все не способны ни на что. Все эти идиоты. Куда пошел? Ну а как я тебе войско больше сделаю? Ну ты даже не можешь им управлять нормально. У тебя войско даже не управляется нормально. Только коп может управлять, блядь, 15 юнитами одновременно здесь. Сейф. Короче, понятно, опять у нас. Почему они запретили управлять? Вот на Сеге заебись управляется войсками. В дюне. Допустим. Глюк, блять. Сами вы глюк. О. Спирмен. Посмотрим на скелетов. А так, стоп. Your command, master.
Не, ну прикольная хуйня. Ну, блядь, куда ты пошел? Давай, пошел сюда, блядь. Что он сказал сейчас? Бесящий кусок говна. Блин, но тут у него нет никаких ресурсов. Он что, 4 это 5? Почему ты обосрался, чувак? Я думаю, где мои деньги? Ну, скелеты, да, это скорее... Короче, нормальная тема, это... Все-таки как с пирментами. Всей видимости. Как минимум... Два спермента как минимум должно быть. Без двух сперментов. Тяженько. Так. Секундочку. Сейчас, секунду. Блин, да почему это говно не...
чай, ребят, извините. 2 минуты. Шесть штук делай минимум кого, Кибер? Блин, я надеюсь, я хотя бы... Этот сценарий успею пройти. Люк. Блин, ну АПМ тут, конечно, требуется, чё уж говорить. Как это проходить, Кибер, вот скажи мне? У них даже золота нет. У них нет и не может быть золота никакого. Как это проходить, вот скажи мне? Блин, кривая игра, пиздец. Не дает тебе то, что нужно для того, чтобы в нее играть. Ну, в смысле, никудышная армия, никудышная она из-за того, что, блядь, ей невозможно управлять нормально. Ты понимаешь, что я не могу, блядь, они раскиданы вот так вот. Я не могу их выделить, одних четырех, других четырех. Короче, нормально, блядь, играть тут только за людей. Спасибо, что мне посоветовано играть за орков, блядь. Которые вместо лечения юнитов воскрешают какое-то тупорылое, бесполезное говнище. Никудышная, блядь, армия. Она как тут любая армия никудышная будет. Абсолютно. Чё, блядь, по одному юниту делать? Охуенно, блядь. Вот этого чувака нормальный, блядь. Пиздец, блядь. Один, блядь, пиздюк убил, блядь. Всех моих просто. А, заебись, что сюда, блядь, пошли. Заебись. Пошли, пошли. Чё ты, блядь, встал?
Охуенно, блядь. Да убей ты, блядь, его, это что лишь? Пикейщик ебаный. Никудышная, блядь, армия. Игра, блядь, никудышная. Нихуя, блядь, не позволяет нормально из этих дегенератских орков. Вот скажи мне, чем лучше, блядь, тупорылые скелеты вместо хила? Вот чем это лучше? Только так, блядь, это все по пиксельно выманивать. Хуй, блядь, выделишь своих идиотов, чтобы они не проебались. Убейте вы его. Нет, блядь. Куда вы, блядь, пошли? Ну не, пиздец, блядь. Пиздец у него там, конечно, жирный замок. Что мне сделать-то надо? Я разве не убил сейчас все, что должен был убить? Странная игра, конечно, очень странная. Армия, блядь, у меня в 3 раза больше была. А то, что эта армия невозможно управлять, это что, нормально? Это...
Сколько у меня всего этих? 9. Ну, блять, он ведь даже не построен. Почему я должен его убивать? Почему я должен убивать непостроенные бараки? Не знаю, Кибер. Откуда он берет вот этих чуваков? Откуда он берет деньги на этих чуваков? Ответь мне. Откуда он высирает деньги? Вот скажи мне, Кибер, откуда? У него не может быть столько денег. Что за очередное нечестное говно? Очередное нечестное говно. Тупые юниты, пиздец. Кишни тупые. Ужас. Вот опять высрали. Высрали опять каких-то уродов. Из ниоткуда. Объясни мне, кого я должен убить, Кибер? Кого я должен убить, чтобы миссия закончилась? Здесь какие жирные здания. Не знаю, в общем. Я знаю, что андеды выглядят полным говном. В отличие от хила. Ну и что это значит? Что это значит? Что это значит? Кто-то живой остался, что ли? Это значит... Брутал. Глюк. Брутал. Надо вынести каждого юнита. Просто каждого. Понятно, золото у нас в компу не надо добывать. Люк. Ну давай, где этот урод? Он даже ничего не делает. Нет, еще не все. О, отлично. Так, ладно. К сожалению, я вынужден закончить стрим, но... более-менее разобрались.
К сожалению, вынужден прерваться. Ох. О, это без города, да? Прикольно. Ладно. На вид тут все-таки. Ладно, не буду ничего говорить пока. Все, спасибо, что смотрели. Продолжим, не знаю когда. Может, сегодня вечером, может, завтра утром. Пока играется. Пока выглядит поинтереснее, чем CNC, если честно. Все, пока. Сорян, что так мало, но так уж вышло.